Ключ. Машину заглушили, ручник подняли. Закрываем машину. Сигнализация, значит, закрываем машину. Она глохнет. У нас встает автоматически на автозавод. Нажимаем, держим. Раз, два. Отпускаем. Запуск пошел. Сигнализация пишет запуск. Таймер, как вы просили, 10 секунд. На зимний режим тоже. Вот машина завелась. Сигнализация показывает 10 минут. Ключи ваши. Вот они. Иммобилайзер без чипа. Обойден штатной сигнализацией.